Пока десятки тысяч жителей Туркменистана стоят в очередях за дефицитным сахаром и куриными окорочками, племянник Гурбангулы Бердымухамедова Хаджимурат Реджепов зарабатывает на продовольственном кризисе большие деньги. В 2016 году британская фирма Great Comtrade, принадлежащая Хаджимурату, получила от президента контракт на импорт в Туркменистан десятков тысяч тонн продуктов питания на общую сумму в $26 миллионов. О том, что в Туркменистане все сферы экономики и бизнеса поделены между племянниками президента и его сестрами, в стране знает каждый. Спустя некоторое время после получения контракта от своего дяди, племянник Хаджимурат купил себе в элитном районе Ашхабада особняк и сделал в нем поистине королевский ремонт. В доме мраморные стены, хрустальные люстры из Италии и дорогая мебель, орнаменты которой были вылиты из бронзы. Меня зовут Руслан Мятиев, и это расследование мы провели совместно с коллегами из Гундогара и OCCRP, Центра по исследованию организованной преступности и коррупции. Мы изучили сотни документов, сравнили десятки фотографий и видеороликов, и на одном лишь примере доказали, как на фоне кризиса государственные деньги утекают в карман родне президента. Смотрите все сами. Финансовый кризис в Туркменистане, начавшийся в 2016 году, и постепенная отмена свободной конвертации валют для предпринимателей, возивших в страну продовольственные товары, вызвали острую нехватку базовых продуктов питания. Импортеры остались неудел, разница между государственным и рыночным курсами доллара сейчас превышает 10 раз. Из-за невозможности официально конвертировать валюту, бизнесмены при закупке товаров за рубежом опираются на рыночный курс. Но внутри страны покупать продукты по этим ценам никто не может. Население богатого на природные ресурсы Туркменистана нищее. Продуктов питания не хватает, поэтому уже несколько лет в стране перед каждым магазином сотни людей стоят в очередях в надежде купить сахар, куриные окорочка, растительное масло, муку и яйца по субсидированным правительством ценам. В 2020 году власти были вынуждены установить ограничения на продажу продовольствия и ввести продуктовые карточки. Но не все туркменские предприниматели лишились бизнеса. Туркмен-Ньюс с коллегами из Гундогара и OCCRP выяснили, что в 2016 году президент страны Гурбангулы Бердымухамедов подписал указ, предписывавший правительству заключить контракт с несколькими фирмами на импорт продуктов на общую сумму почти $60 миллионов. Самый крупный контракт на без малого 26 миллионов достался британской компании Great Comtrade LLP. Компания эта неизвестная, у нее нет ни собственного веб-сайта, ни публичной истории ведения какого-либо бизнеса вообще. В Гугле о ней лишь информация о том, что такая компания существует. Но, как оказалось, она принадлежит племяннику президента Хаджимурату Реджепову. С 2017 года законы Великобритании обязывают раскрывать реальных бенефициаров компаний, зарегистрированных на территории Соединенного Королевства. Так и стал известен фактически владелец Great Comtrade. С 2016 года и по сей день компания отчитывается о наличии на своих счетах около 3 миллионов фунтов стерлингов. Это больше $4 миллионов. В начале апреля в интернет был выложен видеоролик, показывающий некоторые подробности жизни отдельных представителей туркменской элиты. На видео, длящемся 33 минуты, владелец дизайнерской компании «Нама» Кемал Амангельдиев демонстрирует результаты работы по отделке и обстановке трехэтажного коттеджа на 5 спален в элитном ашхабадском районе Гажа.
Дом, куда на момент съемок еще не успели заехать жильцы, выглядит как будуар русской императрицы. Паркетные полы ручной работы, бронза, мраморные колонны, гипсовая лепнина, зеркала и картины в тяжелых золотых рамах, позолоченные смесители в форме птицы, хрустальные люстры и резная классическая мебель одной из самых престижных и дорогих итальянских мебельных фабрик Франческо Малон. В видео подробно показаны и описаны все предметы роскоши. Кемал Амангельдиев отдельно отметил цельность дизайнерской концепции. Все узоры, инкрустации, резьба, лепнина и украшения выполнены в едином стиле. Все подобрано и исполнено вручную. Demirde yakar şulardan hemmesi aynalar, ağaçtan değerli biz esasen bronzadan tayladık. Şu aksesuarları, инсертами. Не выделяется из общей картины и последняя из комнат, показанная в видео. Роскошные просторные апартаменты на 3-м этаже под мансардной крышей. Над огромной кроватью, чуть выше бархатного изголовья, красуются инициалы сына хозяина дома – БХ. На момент съемки видео, как говорит дизайнер, сыну было 14 лет. Но кто такой этот БХ? Чей сын в Туркменистане может позволить себе жить в таких палатах? Мы выяснили, загадочный БХ на самом деле является Бегенчем Реджеповым, сыном племянника президента Хаджимурата Реджепова. Буква «Х» в инициалах является производной от имени его отца. Бегенч, сегодня ему уже 17 лет, часто подписывается именем Бегенч Хаджимуратов. Это в Туркменистане распространенная практика. Вот, например, полученный в 2016 году сертификат за успехи в верховой езде. Его Бегенч получил в элитной школе Битс в английском графстве Восточный Суссекс, когда проводил там летние каникулы. А вот другой снимок на его странице, уже непосредственно из самого дома. Этот же коридор с таким же полом на 1-м этаже, стенами, зеркалами и колоннами можно увидеть на видео в YouTube. Ну и вишенка на торте, вот практически все семейство Реджеповых сфотографировалось в доме Хаджимурата. На фото хозяин дома стоит слева, рядом его супруга и одна из дочерей. Мужчина в белой футболке – младший брат Хаджимурата, известный своей дерзостью другой племянник президента Шамурат Реджепов. Седовласый мужчина справа – отец семейства Аннаназар Реджепов, муж старшей из сестер Гурбангулы Бердымухамедова. Аннаназар Реджепов является владельцем фирмы Нусай Йоллары. Эта фирма в 2019 году получила крупнейший в истории страны контракт местным компаниям на строительство первого туркменского автобана. Его сумма – 2 миллиарда 300 миллионов долларов. Lustroda yine daş bilen demir ulunlu daş diyelim keramический daşları var yani şu yapracıklarında ve bunu bir yerde gördük hakikaten atı evine efendim aşık olacak derecede bu var ya bu lustroda. Сомнений нет, дом в Гаже с мрамором и бронзой принадлежит именно этой семье. Стоимость интерьера, показанного в видео, специалисты в Ашхабаде оценивают в 1,5–2 миллиона долларов. Найти правильный район помог нам сам дизайнер Кемал Амангельдиев. В своем инстаграме в январе 2017 года он опубликовал короткое видео строящегося еще района. Отличительная черта – это красные крыши. Те, кто знаком с Ашхабадом, знают, что крыши в столице обычно красят в зеленый цвет. Вот, допустим, новые дома в поселке Чоганлы, но крыши у них зеленые. Единственный район с домами с красными крышами в Ашхабаде – это Гажа, 15-я очередь застройки. В свое время здесь стояли частные дома, но к азиатским играм 2017 года все пошло под снос. Правозащитники тогда заявляли, что жильцам снесенных домов не было предоставлено адекватной компенсации. Этому вполне можно верить, так как то же самое было и с жителями Чоганлы. Дачный поселок тогда сравняли с землей вместе с садами, которые жители смогли разбить в песках пустыни Каракумы. Но вернемся в Гажу. По некоторым деталям в видеоролике дизайнера мы смогли найти некоторые сходства. Например, вот эти фонарные столбы. Какой именно из 200 коттеджей принадлежит Хаджимурату, мы не знаем, да это и не важно. Снаружи они все одинаковые, но вот внутри вряд ли у его соседей есть подобные изыски.
Görüşünü de bu daşı misal üçün İtalya'dan getirdik. İtalya'da yürütü şunu biraz ayladık, onun da sonra ramkalarını özümüz demettik. Şu daşın renklerini kavatıyla katalog gözümünü tuttuk. Son bu daşın kiçi variantını berde kaytaladık. Вот такая получилась история. В стране искусственно создается кризис, разрешение на доступ к валюте дает только президент, причем, естественно, дает не всем, а только своим родственникам и приближенным. Они делают на госпоставках миллионы, а мы в 4 часа утра стоим в очередь в магазине. Они отстраивают себе хоромы, а мы чуть ли не убиваем друг друга за один куриный окорочок. Как вы думаете, они будут что-то делать, чтобы поменять ситуацию? Нет. Эта ситуация создана ими же самими. Она их кормит. Она позволяет им жить в мраморе и бронзе. Хочу отдельно обратиться к комитетчикам, работникам полиции, прокуратуры и судов. Этот клан грабит и вас. Понятно, что все хотят перемен, и вы резонно говорите, что один в поле не воин. Все правильно. Но у вас есть то, чего нет у простых людей. Доступ к информации. У вас на руках документы, у вас на руках базы данных, которые они очень не хотели бы, чтобы всплыли наружу. Делитесь информацией, сливайте все, что знаете о клане. В 21 веке, в век цифровых технологий, сделать это анонимно совершенно не составит труда. Всем своим читателям скажу, с вас лайк и подписка, с нас новые расследования. Обещаю, будет продолжение. Читать нас можно тут, писать нам можно сюда. Поделитесь этим видео. Только так мы остановим этот клан. Только так мы сможем построить новый Туркменистан.